Меня зовут Таня Железка, мне 24 года, я представляю город Киев. Я по жизни экстремал, поэтому любая ситуация, которая вызывает эмоции, я всегда иду и смело в лицо. Спевать Таня хотела с детства, а профессиональные выкладачи вынесли суворый вырок. Не мая вокальных данных. Ну как вы считаете, если бы к педагогу по вокалу пришла девочка и сказала, я хочу петь, ну спой мне. Лишь вона, лишь вона сидит и Конечно же, он бы сказал, что иди деликатно. Но я его год задолбывала, это было правда, это было очень долго, и я все делала. Ну, просто если я чего-то хочу, действительно хочу, то я к этому иду. Вокальные данные, я надеюсь, уже лучше, потому что, по крайней мере, люди не уходят, когда я пою. У меня есть любимая мамочка, которая не знает, что я сейчас нахожусь здесь, вот, и узнает только в лучшем случае попозже. А мамка такая? Ну, я у нее одна, поэтому да. Она будет на концерте? нет. Почему? Ну, у нас не очень хорошая традиция есть в семье. Просто где бы я бы не выступала, где бы меня не носила, если она находится рядом, то обязательно я проваливаюсь к чертовой то В яму. Ну, она просто, видимо, очень переживает за меня. А. Просто был такой случай, я выступала, тогда я еще танцевала, и у нас было прозрачное платье, на мне был под низом бюстгальтер. Она пришла на выступление, хотя она не должна была быть там. Ну, и, как назло, посреди номера этот бюстгальтер... Очень хочу, чтобы вы подарили нам зрелище поворачивающихся кресел до того, как вы закончите петь. Я считаю, нет смысла приходить где-нибудь участвовать, если ты не рассчитываешь на победу. Как у нас, насколько мне известно, один из членов жюри, «Я не сдамся без бою» — это про меня. Я не принимаю участие в тех проектах, в которых я не верю, что я могу победить. Можно? С Богом! Белая в тоске кружит у Меня вокруг тебя невидима. Ты знаешь, без тебя ни дня. Ты знаешь, без тебя ни дня прожить нельзя. Дина, Александр Бонарев, Олег Крымка, Три тренера. Спасибо большое. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вас зовут? Меня зовут Таня Желевская. И откуда вы? Из Киева. Где учитесь? Уже, слава богу, отучилась. Сейчас уже работаю. Кем? Что? Я автомобильный журналист. Профессионально занимались вокалом, правильно? Как это нет? Вообще никогда? Вообще никогда? Я пела как любитель, но... Любитель? Вы самородок! Вы не любитель. Спасибо. И я вас жду в свою команду, потому что э, на протяжении вашего исполнения сидела и думала, что же вам петь в финале. Из какой песни мы будем побеждать. Спасибо. Я думаю, что, что каждый из нас поработает с вами профессионально и даст вам бату-бату, возможностей себя проявить еще больше раскрыться. Спасибо большое. давайте до діла. Фантастіка, фантастіка, як говориться, там фінали все поговорили. Ці собі а тут це втас. діло таке, але насправді е, я знаю, що треба робити фантастика. з вашим голосом. Це, це то, точно знаю. Я, я бачу вже які є е, такі проріхи, які можна достатньо швидко зробити. Мається на увазі повернути е, зробити їх. Скажімо так, окрасою, а не проблемою. Я професійний вокаліст, моя консераторську освіту. Ви розумієте, що е, та романсова. Просто я, я так завжди не кажу. Якщо ви знаєте, на цього шоу я е, не казав, е, не, не, не акцентував на цьому увагу. Але нравится, я девушка. можу сказати, що е, от, власне цей романсовий ваш у вас. Чи Ні, чому? Дівушка мені подобається, як в принципі, але зараз я закоханий в її голос і тембр. І розумію, що якщо вона не мала освіти і має такі вже таке звукове добування, то достатньо за короткий термін я зможу допомогти їй стати професійною вокалісткою. Тому е, Вісома аргумент, нічого сказать, но мы, женщина, женщину... Кто, не можна сказати. ми, жінка Хто як жінка ні жінку, женщина Вісомий аргумент. Все-таки я пойду к Олегу Скрипке. Вау! Браво! Ну что ж, вы можете пояснить, почему? Просто, ну, как правило, ну, девчата так не роблять. Вот я не знаю чему. Я знаю, что я очень люблю романсы. Во мне течет кровь рокера. И я думаю, что мы с вами сработаем. Вот это фрукт. Очень умная девушка. Браво! Олег, мы тебя поздравляем! Браво! Вибір Тетяни вразив зіркового тренера скрипку. Він доклав найменше зусиль у боротьбі за вокалістку і несподівано отримав у команду справжній діамант. Що, Вітаємо на проєкті Голос країни. Ми дуже раді, що ви з нами. Я дуже дякую. прости меня пожалуйста я тебя очень очень сильно люблю но ты сама понимаешь я не могла тебя пригласить я очень рада что ты сейчас первый раз смотришь на меня и у меня все получилось я тебя очень люблю очень